Друзья, всем привет! В этом видео устраним скрипы тормозных колодок при торможении. Значит, здесь у них имеется специальная металлическая пластинка, которая служит устранением скрипов при торможении. Но, если этой пластинки нету, либо она вылетела, либо все равно получаются скрипы при торможении, мы можем их просто смазать смазкой. Друзья, а перед началом видео поставьте лайк, подпишитесь на канал и не забудьте поставить колокольчик, чтобы не пропустить новые видео на канале. Мазать их будем с обратной стороны колодок. Если немножко попадет смазки на рабочую часть колодок, то торможения не будет. Вот и все, друзья. После такой проделанной работы скрипы должны у вас исчезнуть. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал, кому понравилось. Всем желаю удачи!